Приветствую! Сегодня у нас видео про маску Мелины из МК-11, и заодно мы немножко поговорим про способы крепления подобных масок. В качестве подопытного у нас сегодня маска Мелины, Mortal Kombat 11, Skin Beauty of the Beast. Ну, вернее как, в 11-м Mortal у нас они отказались от как таковых центральных скинов персонажей, и все шкурки там стали взаимозаменяемые. Но наша заказчица решила, что она хочет костюм именно с презентацией скина Beauty of the Beast, ну, поэтому будем называть эту маску, будем считать эту маску частью данного скина, хотя у нее есть свое название, оно сейчас появилось снизу, если вдруг кому-то интересно. В общем, имеется у нас вот такая масочка, и про нее мы сегодня и будем разговаривать. Если девочки не... также есть костюм, который девочки сейчас финалят, но я очень надеюсь, что они снимут про него отдельное видео и уже подробнее про него расскажут. А сегодня у нас только маска. Если девочки опять же не забудут, сейчас у вас на экране под съемкой идет, как масочка выглядит на живом человеке, потому что мне она, к сожалению, она под женское лицо, мне она маловато. Что про нее можно рассказать? В общем, по технологии изготовления я не вижу особенно ничего сложного в ней, поэтому, я думаю, все процессы я подснимал, и в бонусную часть я уже сделаю монтажи, где поэтапно создавалась эта маска. Ну а для начала, чтобы наше видео носило хоть какой-то образовательный характер, давайте поговорим о способах крепления подобных масок, вот, которые у нас идут на пол лица. Самый надежный, на мой взгляд, вид крепления – это как минимум использовать два ремня и оголовник. Вот, например, у масочек защитных именно такая система. Сейчас меня будет плохо слышно, я одену, чтобы вы просто посмотрели. Выглядит это все примерно вот так. То есть у нас есть две резинки и оголовник такого плана. Данное крепление позволяет закрепить достаточно тяжелые маски благодаря своей конструкции. Но чаще всего, у этого, разумеется, есть недостатки, потому что оно достаточно громоздкое. Когда у вас нет возможности сделать крепление такого типа, и что мы, как правило, делаем для подобных масок, вы можете использовать просто крепление на одной резинке. Вот у меня есть заготовочка для маски Скорпиона из 10-й, по-моему, версии, если я ничего не путаю. И она крепится достаточно надежно даже на одной резинке. А сейчас мне понадобится помощник, вернее, его голова. И я вам объясню, почему она крепится достаточно надежно и какой здесь есть нюанс. Гравитация у нас тянет маску вниз. Мы хотим, чтобы маска прижималась у нас к лицу. Поэтому частая ошибка, которую допускают, это когда пускают вот эту резинку ровно параллельно земле, то есть вот так. В данном случае у нас сила направлена вот сюда, а гравитация тянет вниз. Из-за этого маска стремится сползти с лица, и вот здесь образуется зазор. По-правильному же, как и в других масках, где у нас располагается оголовник, сила, с которой тянет резинка, должна быть направлена под углом вверх. То есть резинка у вас должна быть где-то в районе макушки. Таким образом вы компенсируете вес маски, и она у вас притягивается к лицу. Это, на мой взгляд, самый часто используемый способ крепления для именно полумасок, а не для полулицевых масок. Что меня удивило в 11-м Mortal в плане масок? У них у всех крепление масок сделано на ушах. На мой взгляд, это самое ненадежное, самое неудобное, возможно, крепление, но это канон. Что меня приятно удивило в данной ситуации, так как вес маски получился не очень большой, и у нее достаточно эргономичная форма, на удивление она очень хорошо держится на лице, несмотря даже на такое, на мой взгляд, ненадежное крепление. Но это канон, и, собственно, ничего с этим не поделаешь. Я проверил, маска держится, поэтому был повторен именно такой вариант.
В крайнем случае вы всегда можете, например, использовать вот эти вот петли, подвязать сюда резинки, так как они у вас будут находиться за ушами, и дополнительно еще пустить одну резинку по кругу. Но тогда, если, например, у вас какая-то прическа, в ней можно будет спрятать эту резинку. Если прически никакой нету, то, конечно, эта резинка дополнительная, она часто портит внешний вид и копийность, скажем так. Но, еще раз повторюсь, решение, на мой взгляд, для создателей Mortal Kombat спорное использовать такие крепления, так как тяжелые маски они держат очень плохо. Но на практике, если маску максимально облегчить, она держится хорошо. Что касается непосредственно изготовления данной маски, сложного, на мой взгляд, здесь ничего нет. Просто нужно все делать немножко аккуратно, потому что тут достаточно много мелких деталей. Но давайте все же пробежимся по этапам изготовления. И заодно, может быть, я обращу внимание на какие-то нюансы, которые возникали в процессе изготовления данной маски. В основе нее лежит каркас, изготовленный 3D-печатью. Соответственно, нам пришлось нарисовать 3D-модельку данной маски. Причем моделька заходит также, если в компьютерной игрушке жесткая часть маски заканчивается примерно сразу же под кнопками, то у нас она изготовлена до самого края кожи, потому что, к сожалению, разработчики не очень дружат с физикой, и получить достаточно сложную форму низа маски мы не можем, просто загнув ее так. Поэтому в этой части маски также находится жесткая часть, жесткая внутренняя сердцевина, скажем так. Соответственно, нам пришлось нарисовать 3D-модельку. Из нюансов. На 3D-модельке сразу же были, сейчас, наверное, я вам ее кручу на экране, на 3D-модельке сразу же были размечены все основные линии, как вот этих вот ремешков, размещение клыков, отверстия под заклепки. И также вот эти вот бороздочки. Сделано это было для последующего упрощения. То есть на 3D-модельке сразу же были понятны все размеры. Это все закрывается у нас тканью, поэтому это видно его не будет. А уже с распечатанной модели снять размеры ремешков и сделать их в нужный сразу же размер, это, в общем-то, немножко ускоряет работу. Что касается данных полос на маске, в оригинальной модели непонятно. То есть это просто текстурка. То ли это полосатая ткань, что несколько странно, потому что во всем остальном костюме подобной ткани нигде нету, там просто заливка равномерным цветом. То ли это какая-то отстрочка стеганка, то ли это какие-то выпуклости, вогнутости. В общем, оригинальная модель из игрушки нам никакой информации по этому поводу не дает. Поэтому мною было решено сделать все-таки не отстрочку, не какую-то полосатую ткань, а сделать бороздки, как будто это текстура. Они, соответственно, были также сделаны сразу на модельке. И в процессе обтягивания тканью эти все швы были проклеены, благодаря чему у нас получается вот такая вот на маске полосатость. Соответственно, после создания модельки, разумеется, она печатается, потом шкурится, грунтуется, красится, потом делается веверинг, с которым тоже у этой масочки, вернее, в оригинале не очень, на мой взгляд, хорошо. Не знаю, насколько вам, не будет ли вам тут пересвечено, сколько вам видно ситуацию с веверингом. Вот так, наверное, будет немножко получше. Что не так на маске с веверингом, на мой взгляд? Оригинальная модель слишком чистая, то есть у нее состаренные вот эти вот элементы, у нее есть состаривание на клыках, которые почему-то стального цвета, ну да ладно, и при этом у нее очень сильно контрастные клепки и очень сильно контрастная вот эта вот обмотка клыков. Чтобы это так не выбивалось сильно, обмотка сделана из натуральной кожи, которая немножко состаренная, то есть она немножко желтоватая, а клепки вместо того, чтобы быть полностью серебряные, они имеют
они пошарпаны и, в общем, имеют чернение. То есть они тоже завыварены. Но давайте к следующему этапу. После вэверинга мы начинаем оклеивать, собственно, маску тканью, хорошо проклеивая все вот эти вот углубления. Следующим этапом, соответственно, изготавливается отделка в виде полос, она также посажена на клей. На свои места обматываются и приклеиваются на свои места клыки. Ну и финальным этапом, соответственно, изготавливается вот эта вот нижняя часть кожаная. Она вначале прошивается, потом одевается сюда, ну и, собственно, приклепывается. Для удобства ношения внутри маски у нас все проклеено еще в передней части Евой в цвет нашей, собственно, вот этих кожаных ремешков. Еще одним моментом в изготовлении этой маски, на который я хотел бы обратить внимание, является вентиляция. Дышать мы все любим, дышать нам всем надо, а маска в игрушке подразумевается жесткая. Несмотря на то, что у нее эргономичная форма и она вроде как бы облегает лицо, при этом у нее явно есть жесткие элементы, и было бы странно, если бы у нас передняя часть была тряпичная, а боковые части были какие-то металлические. Поэтому сделать вентиляцию в такой маске достаточно сложно. Можно, конечно, под тканью просверлить отверстие, но чтобы обтянуть сложную форму, ткань у нас достаточно хорошо тянется, и мы рискуем, что либо этих отверстий будет недостаточно, либо они у нас могут проступить через ткань и быть видны на передней стороне. Поэтому несмотря на плотную посадку по лицу этой маски, не следует сильно увлекаться и оставить небольшие зазоры слева и справа от носа, то есть не прогибать вот эту часть. Таким образом у нас сохранятся небольшие щели для вентиляции. Это как бы жизненная необходимость, и ничего с этим не поделаешь. Я очень надеюсь, что дышаться в ней будет достаточно комфортно и носить ее тоже будет достаточно хорошо. Ролик у нас, как видите, сегодня получился достаточно короткий. Ну, опять же, я повторюсь, потому что сложного особо в этой маске ничего нет. Рисуем модельку, шкурим, красим, обтягиваем и приклеиваем все на свои места. Но при этом получаем, на мой взгляд, очень хороший результат. А как это все выглядело в материале, собственно, сейчас будет бонусная часть. Увидите все поэтапно. Пока-пока.